Шевченко Ольга Анатольевна, город Пиромас, Николаевская область, заместитель мэра по социальным вопросам. Узнав о проекте учебы за ваучером, я воспользовалась этим, этой возможностью. И сегодня я здесь, в Киеве, в институте повышения квалификации. Институт довольно интересен тем, что настолько возможность студентам близко ознакомиться с учебным процессом, настолько возможности обучения в классах в аудиториях, где сегодня все условия для получения любой информацией. Прежде всего, сегодня очень много в институте есть возможности оргтехники, где любой студент в любое время может получить информацию через компьютер, через скайп, через интернет, через электронную почту. То есть та возможность, которая есть в этом институте, она очень-очень расширена. Ну а еще самое главное, я хочу сказать, что в этом институте работают очень грамотные, высококвалифицированные специалисты. Уровень образования настолько высок, что иногда сравнивая с другими учебными заведениями, можно только позавидовать этому прекрасному заведению. Условия проживания в общежитии тоже прекрасны. Когда я сюда ехала, я не думала, что будет такая возможность жить спокойно, без напряга. А особенно, когда это стоит в пределах небольшой суммы, очень даже чисто символической, за что я благодарна ректору этого института.